Кроме, кроме самого велосипеда у нас есть гонщик. Ребенок, который едет на этом велосипеде, на что нужно обратить внимание? Прежде, прежде всего научите ребенка все время одевать шлем. Это очень важно. Мы неоднократно об этом говорим. Все-таки дети в основном приходят только на гонку в шлем, шлеме, а по двору, по парку ездят без шлема. Родители, пожалуйста, это очень важно для безопасности, для здоровья вашего ребенка. Пусть ребенок ездит в шлеме. Если он привыкнет к этому, он будет постоянно его надевать. Кроме того, пусть ребенок выберет себе шлем сам. Если шлем будет ему нравиться, больше вероятности того, что он в нем будет ездить. Кроме этого, должна быть адекватная одежда. Это не должна быть жаркая одежда, не должны быть широкие штаны, потому что они могут просто попадать в части велосипеда, заключать движение, ребенок может получить травму. Также мы обращаем внимание, что лучше пусть ребенок будет перчатках Это также безопасность. Руки это то, на что больше всего падает, царапины могут быть, повреждения более серьезные, поэтому пусть будут перчатки. Просто любые элементарные перчатки, велосипедные, роллерские, любые. Э, кроме этого, может быть, э, мигалочка. Вот дети любят светящиеся элементы, это все очень хорошо. Пусть будет мигалочка, им интересно, и э, больше вероятности того, что в сумерки их будет более заметно.